Я, гражданин Союза Советских Социалистических Республик, вступая в ряды вооруженных сил, принимая присягу и торжественно клянусь быть честным, храбрым, дисциплинированным деятелем, воином, строго охранить войну и государственную тайну. Беспрекословно выполнять все воинские уставы и приказы командиров и начальников. И до последнего дыхания быть переданным твоей советской родине и советскому правительству. Я всегда готов по приказу советского правительства выступить на защиту моей родины, Союза Советских Социалистических Республик. И как воин вооруженных сил клянусь защищать ее мужественно, умело, с достоинством и честью. Не стыдя своей крови и самой жизни для достижения полной победы над врагами. Если же я нарушу эту мою торжественную присягу, то пусть меня постигнет суровая кара советского закона, всеобщая ненависть и презрение трудящихся. Служу Советскому Союзу! Служу Советскому Союзу! Служу Советскому Союзу! Служу Советскому Союзу!